Селезньова ви в минулій програмі дуже так протежували в нашій, що мовляв, що якраз Євген Селезньов повинен бути в національній збірній. І якраз після програми, бачите, так вийшло, співпало. Можливо, цей футболіст опинився у таборі національної збірної. Він дав нам інтерв'ю. Воно знає, таке в стилі Євгена Селезньова, але чесно кажучи, що десь за, е, от було помітно, що він ну, спокійний, абсолютно спокійний, і це мене дуже так як би мовити втішило. Тобто він абсолютно потрапив в свою атмосферу. Давайте послухаємо, що він говорить, а потім про це поговоримо. Період як період. Просто це перший період такий в житті. моєї да? мене Такого не було. ніколи. Ну, Треба і через це пройти. Це за погода багато пройшло. І критики, і одразу. сразу проявился, кто есть кто. Я не разочарую, у каждого должно быть свое мнение. Что, что от меня зависит, у меня приоритет это футбольное поле, да? Мое футбольное поле. Так как я футболист профессионал, правильно? У меня вот это приоритет. Я все сказал, мне по этому вопросу нечего добавить. У каждого останется, каждый останется при своем мнении. Я все для себя решил, я все понял, все я ну, я, все, я для себя я, каждый поступок я совершаю, а потом его анализирую. Я проанализировал Если меня вызвали, все ли тренера, да? Все ли тренера меня вызвали? Знаете, я по игре подхожу до сборной. Если не подхожу, меня просто уеду. Я не знаю, я просто не знаю, как сказать. Меня позвали тренера. Я, я просто не пойму, почему вопрос. Значит, они видят во мне, что я могу помочь в сборной. Так как я и говорил, я могу помочь сборной. Если я могу принести пользу команде, почему нет? Если я не принесу, ну, конечно, если я вижу, если я даже сам буду видеть, что я не смогу принести, вы думаете, что я подведу команду? Над каждым вопросом буду ломать голову, включат, не включать, что обо мне скажут, что не скажут. Я просто сойду с ума. Есть определенные задачи, есть определенные цели. Для меня например, тренировки, я сказал, футбольное поле. Если я подхожу по критериям футболист, может там что-то я сказал, я там неправильный в эмоциях. И Это было, вопросов нет, я ничего не отрицаю. Ну, кто меня знает как человека, да? Но все, кто меня знает, кто-то об, об одном может сказать, что я плохой человек, я злой, я жадный, я, я не знаю, какой-то еще скупой, неправильный, высказывай неправильные мысли, агрессивный. Ну, все, кто меня знает, я думаю, плохого слова, никто не может сказать. Насколько мне известно. Как это взяли в команде? Это как вы меня встретили в команде? Нормально? Как ты стул поместился? А? Не очень. Как сюда? Как меня могут здесь встретить? Я не думаю, что кто-то ходил, просил. Ну это... О, о, я, я, слышал такое, что я перечитал. Ну я думаю, что... Насколько я знаю, до этого не дошло. Ну как, ну это ж... Мы все с друг с другом хорошо общаемся и всегда рады друг друга всех видеть. Где бы он ни играл, это независимо. Шахтер, Динамо, Днепр, Заря. Даже до этого момента Кубань. Ну что ж, послухали вы Игана Селезнева. Позицию Олега мы зрозуміли. Эдуард, ваша позиция с приводу этого? Позиция такая. Моя в том плане, что сначала было не нужно создавать вот это все. Если уже планировали все равно вызывать по футбольным качествам, то не нужно было нагнетать эту атмосферу и все. Все равно сделали так, как посчитали нужным. А в том, что в футбольных качествах в плане, ну тут ну, как бы сомнений нет, и такие футболисты не лишние. Просто как-то это все, ну как игра какая-то выглядит. Неправильно сделали, да. И видно, что он осознал. Как, как игра какая-то выглядит. Главное, что он осознал это... содеянное, раскаивается, и видно, что полон сил помочь нашей команде.